Слухаєте подкаст Громадського радіо. Думка експерта. Спецпроект громадського радіо за підтримки Алекс 2. Мультикомпонентного тесту на 295 алергенів для діагностування алергії. Гостя в студії лікар-алерголог клініки FexMed Колесникова Ольга Леонідівна. Реклама. Якщо це постійно відбувається на роботі, вдома. На прогулянці це можуть бути симптоми аллергии. Не обмежуй свої можливості. Зроби мультикомпонентний тест для діагностування алергії Alex 2. Тест Алекс 2. Це аналіз на 295 алергенів одночасно і точний результат. Отримай свій алергологічний паспорт вже зараз. Запитуй в лабораторіях свого міста. Деталі на сайті alexdiagnostics.com Реклама. Починаємо наш прямий ефір. Думка експерта нині з вами, і я веду її для вас. Називаюся Анастасія Багаліка. Зі мною у студії наша гостя Ольга Колесникова, лікарка-алерголог клініки Ефексмет. Пані Ольго, доброго вам ранку. Добрий день. Поговоримо про алергію. Якраз можливо це і правильно робити весною. Вважається, що весна розпочинає сезон алергії, так це чи ні? Если мы говорим о сезонной аллергии, в принципе, если мы говорим об аллергическом рините, аллергическом риноконъюнктивите, сезонной бронхиальной астме, то действительно есть сезонная аллергия, есть круглогодичная аллергия. И ну, действительно в конце февраля-начале марта начинается сезон… В первых признаков сезонной аллергии, то есть признаков риноконъюнктивита, это слезотечение, это может быть заложенность носа, могут быть обильные слизистые выделения из носа. Но дело в том, что если мы говорим об Украине, то в Украине существует три сезона цветения. сначала начинают свести деревья, это где-то конец февраля, март, апрель. Затем начинают свести злаковые травы где-то в начале мая, июня. И уже с июля и до холодов начинают свести сорные травы. И по сути дела, люди, страдающие сезонной аллергией, страдают весь... Период, когда можно гулять, когда можно проводить большое, время, большое количество времени на улице, а они, к сожалению, вынуждены сидеть дома. Это то, что стосуется самой аллергии на растения, там да, и да, все, что да. стосуется там растительного угу. А если э, аллергены иначе? А если это симптомы круглогодичного аллергического ринита или вообще круглогодичной аллергии, то чаще всего люди реагируют на клещей, домашней пыли, это наиболее распространенный аллерген, на аллергены плесневых грибов, либо на аллергены животных. Тось, якщо вдома є домашнє тварини, к сожалению, наші улюбленці можуть стати великою проблемою для їх власників. А як визначити, що відбувається з людиною? Вона все ж таки хворіє от час від часу, там не знаю з якимись піками, чи у неї алергія? Знаете, есть такая шутка. Если лечить насморк, он будет течь 7 дней, а если не, не лечить, то неделю. Так вот эта шутка, она соответствует респираторным инфекциям. Если же это все-таки симптомы аллергии, то ринит будет, конечно, гораздо дольше. То есть обильные слизистые выделения будут гораздо дольше, чем неделя. Опять же, при... В респираторных инфекциях часто повышается температура, то есть температура будет 37,5-38, при аллергии, ну в самый пик аллергии максимальное повышение температуры может быть 37,1-37,2. Опять же, выраженная головная боль, не знаю, абсолютно разбитое состояние, все это больше все таки характерно, там, допустим, ломота в тех же мышцах, в суставах, все это больше характерно для ОРВИ. Но если у человека довольно длительно заложен нос, он чихает, у него есть выраженный зуд в носу, Носу, слезотечение, опять же, зуд в век, может быть, зуд в ушах, и все это продолжается неделю, две, три, а иногда и месяца полтора, то, конечно, нужно задуматься, что, скорее всего, это дебют аллергии. А, а я правильно разумею, что аллергию следует делать на аллергичный ренит, аллергичный конъюктивит а, и ну... харчева аллергия окремо, правильно? Да. Если мы говорим об о, так называемой дыхательной аллергии, то угу. да, симптомы проявляются со стороны органов дыхания. Это может быть насморк, аллергический ринит. Это могут быть поражения со стороны глаз, аллергический риноконъюнктивит, либо и то, и другое вместе. Это может быть бронхиальная астма. Если же мы говорим о каких-то гастро симптомах со стороны желудочно-кишечного тракта, то скорее всего это пищевая аллергия. Но пищевая аллергия она бывает разная, бывает довольно тяжелая, вплоть до анафилаксии. То есть до анафилактического шока, поэтому иногда сезонная аллергическая риниты, э, сезонная аллергическая, сезонная аллергия, сезонные аллергические риниты за счет перекрестных реакций пыльцы и фруктовые овощи реагируют и на пищевые продукты какие-то. А, а есть еще аллергия, например, на побутовую химию, там, если мы каким-то порошком, парему, постельную белизну, потом у нас может быть и э, респираторная аллергия в том числе. Вы знаете, когда мы говорим о каких-то химических веществах, то скорее это будет аллергическая реакция замедленного типа, она немножечко по-другому проявляется, это чаще всего аллергический контактный дерматит но при вдыхании резких запахов может обостряться дыхательная аллергия угу. то есть та аллергия которая у человека уже есть действительно такое может быть поэтому если есть такие симптомы нужно все-таки обратиться к врачу аллергологу и детально обследоваться и все-таки понять на что же у человека истинная аллергия а аллергия спадковая речь? Вот, например, если у моих там, батьков такая-то аллергия, то у меня она больше вероятна. Вы знаете, да, по сути дела наследственность, конечно, играет большую роль. Если один из родителей страдает аллергией, то вероятность развития аллергии в дальнейшем у ребенка Около 50%. Если оба родителя страдают, то около 80%. Ну, то есть, по сути дела, у ребенка практически нет шансов не получить аллергию в будущем. А, вообще, если мы говорим о статистике, на сегодняшний момент считается, что в мире каждый третий человек страдает той или иной аллергией, то есть тем или иным видом аллергии. К сожалению, к 2030 году ВОЗ нам обещает каждого второго. То есть 50% населения земного шара, то есть ровно половина, будет страдать аллергией в той или иной степени. А я правильно розумію, що можна там не знаю пів життя прожити і не знати про свою алергію. А потім якийсь, як не знаю, спусковий механізм її запускає, і вона починає протікати там певний період завжди або там загострюватись сезонно. Да, вы абсолютно правы, аллергия может начаться абсолютно в любом возрасте. Это может быть и у новорожденного ребенка, и у человека после 30, и после 50, и даже иногда в старческом возрасте, хотя это уже довольно редко, чаще там все-таки бывают аллергические реакции на медикаменты, но бывает такое, что и уже во второй половине жизни начинаются первые симптомы аллергии. Ну, с чем это связано, сложно сказать, как бы существует несколько теорий, но, по сути дела, Скорее, это связано с тем, что человек столкнулся с большим количеством аллергена. Часто приходит пациент, допустим, на прием и говорит, вот я в прошлом году простудился, и после этого у меня началась аллергия. И когда я начинаю спрашивать, а как же вы простудились, я ехал в машине с открытой форточкой, ехал за городом, ехал в Одессу, вокруг были поля засеянные, подсолнечником. Ну и вот я, скорее всего, меня продула. После этого появился насморк, там я начал чихать, и появились там слизистые выделения из глаз. Ну и когда ты начинаешь спрашивать более подробно, то ты понимаешь, что просто человек ехал с открытой форточкой и с потоком воздуха. Ему в лицо попало большое количество пыльцы, и, по сути дела, это был дебют аллергического аренита в прошлом году. Дуже часто буває таке, що люди з алергіями ходять до там, терапевтів, сімейних лікарів, педіатрів, і не одразу можна визначити, що це там все ж таки алергія, а не якийсь хронічний там бронхіт або хронічний реніт. Угу. Да, к сожалению, это так. Действительно, люди, люди очень часто ходят не только к терапевтам-педиатрам, а еще и к лор-врачам, которые их лечат годами, назначая различные симптоматические средства, которые убирают симптомы, и с каждым годом симптомы аллергии усугубляются и усугубляются, человек начинает себя чувствовать все хуже и хуже. И, к сожалению, вообще аллергические риниты в половине случаев могут заканчиваться бронхиальной астмой, если их не лечить правильно. Поэтому, да, действительно такая проблема есть. Опять же, огромное количество рекламы различных антигистаминных препаратов. Люди сами покупают таблетки, сами принимают их абсолютно бесконтрольно. Но, к сожалению, это приводит не к очень хорошим, а чаще всего к печальным последствиям. Партнер проекту Alex2 – мультикомпонентный тест на 295 аллергенов для диагностирования аллергии. Реклама. Отримай свой аллергологический паспорт. Запитуй у лабораториях своего места. Реклама. Пані Ольго, я правильно понимаю, так робити не можно? Не можно там самостоятельно выяснить, что у вас аллергия, прийти, купить антигистаминные и попробовать так себе вылечить? Ну, если это совсем слабенькие какие-то симптомы аллергии, то, конечно, можно прийти на первом этапе, попробовать купить антигистаминные, попить их и как бы чувствовать себя более или менее хорошо. Но если человек видит, что он принимает таблетки, и все равно ему не становится лучше, или симптомы уходят, но не полностью, то, конечно, нужно обратиться к аллергологу для того, чтобы все-таки понять на что же аллергия и как с этим бороться в дальнейшем. Самостоятельно вызначить на что самое дуже важко, правильно? Да практически невозможно. Угу. А как вызначают аллергологи? Когда пациент приходит на прием, ну, первое, что аллерголог делает, это тщательно собирает жалобы. То есть для mm -hmm. меня очень важно, что именно человека беспокоит, и в какой период времени его это период года это его беспокоит, даже период дня меня тоже волнует. Опять же, если у человека наследственность, если у человека симптомы только со стороны органов дыхания или есть еще какие-то пищевые симптомы, затем тщательно собирается анамнез, так называемый. То есть это по сути дела развитие заболевания. Когда появились первые симптомы что происходило, то есть какие таблетки помогали, какие нет. Ну и после осмотра уже потом аллерголог переходит к аллергологическому тестированию. Аллергическое тестирование вообще существует как бы в двух вариантах. Золотым стандартом диагностики аллергии является проведение кожных аллергологических проб. По сути дела, это аллерген, чистый экстракт аллергена капается на кожу, чаще всего это кожа предплечья, либо кожа спины, и пластиковым ланцетом делается небольшой такой прокол, человек сидит 15 минут, и затем, если у человека есть аллергическая реакция, то появляется небольшая папло, ну, такой как бы волдырь красный, зудящий, то есть появляется зуд, и это значит, что у человека действительно есть реакция на этот аллерген, либо не происходит ничего, это значит, что у человека нет. Аллергия. Но с кожными тестами есть небольшая проблема. Во-первых, когда человек приходит в сезон цветения, чаще всего он уже принимает антигистаминные препараты, и в такой ситуации кожные тесты будут, к сожалению, абсолютно неинформативны. То есть невозможно человеку, принимающему антигистаминные, делать кожные пробы. Ну и опять же, в сезон цветения надо смотреть, насколько выражены симптомы, потому что все таки человек 15 минут будет сидеть с открытым аллергеном, и в сезон цветения он будет его вдыхать. Ну, есть вероятность того, что в какой-то степени усугубятся симптомы аллергии, поэтому в сезон цветения, ну, Нужно подумать, делать или не делать аллергологическое тестирование, кожное именно, ну и как его делать. Опять же, есть там Некоторые противопоказания, допустим, какие-то кожные заболевания тоже являются противопоказанием. Иногда бывает абсолютно нечувствительная кожа у человека, и мы не можем провести кожное тестирование. Или наоборот, она очень чувствительная, и тогда мы тоже, ну, довольно сложно нам оценить кожные пробы. Но есть на сегодняшний момент очень хороший инструмент для диагностики. Это определение в крови так называемых специфических иммуноглобулинов ИМ. Это, по сути дела, белки, которые появляются в нашей крови в ответ на проникновение аллергена, то есть аллергенных молекул. И на сегодняшний момент самый удобный метод диагностики, то есть это высокостандартизированный метод, это аллергологический паспорт пациента, когда мы можем одновременно определить, то есть берем небольшое количество крови и одновременно определяем аллергию на 295 аллергенных экстрактов и молекул, что очень важно, потому что когда мы делаем кожные пробы, мы делаем кожные пробы с экстрактом, а когда мы проводим аллергологическое тестирование мультикомпонентное, аллергологический паспорт, мы делаем еще и определяем еще и количество иммуноглобулинов и к определенным молекулам. И глядя на эти молекулы, доктору аллерг Голгу гораздо проще сориентироваться и дать более индивидуальные рекомендации пациенту. То есть рассказать о всех перекрестках, рассказать о том, есть ли истинная аллергическая реакция, допустим, на тот или иной пыльцу или на тот или иной, допустим, круглогодичный аллерген. Я так трохи расскажу Свого своего досвиду. Таким чином моему э, сыну вызначили аллергию на кишку. Угу. Э, и э, незначный прояв на собаку. але незначный, а на кишку сильный. Ну вот повертаємось да. та, до, до нашої да. розмови. А що роблять далі, коли вже визначили, що на такий толерген є реакція? Ну, в принципе, на сегодняшний момент как бы существуют три способа лечения аллергии, если мы говорим о лечении. Самый лучший, самый действенный способ – это никогда в жизни не сталкиваться с аллергеном. Да, но, к сожалению, это далеко не всегда возможно. он да, и в стерильной капсуле иногда. Да, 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 иногда это именно так. А второй способ лечения аллергии – это назначение тех самых симптоматических средств, то угу. есть прием постоянно таблеток, которые просто убирают симптомы. Но, как я уже говорила, это не очень хорошая идея, потому что, к сожалению, симптомы аллергии могут усугубляться и впоследствии привести к той же бронхиальной астме. И поэтому на сегодняшний момент существует единственный способ лечения аллергии – это так называемый модифицирующий способ, то есть тот способ, который позволяет приучить наш организм к определенному аллергену. Называется он аллерген специфическая или аллергенная иммунотерапия. По сути дела, после того, как мы определили, на какой четко аллерген у человека есть реакция, затем малыми дозами мы постоянно вводим этот аллерген человеку, и человек перестает со временем реагировать на этот аллерген. Такие пшиколки. Не всегда пшиколки. Как бы существуют два варианта. Угу. Если мы говорим о самом как бы современном и высоко стандартизированном методе и использовании вакцины, это вакцины фирмы Immunotech испанской. Угу. Она существует вообще эта вакцина существует в двух вариантах в виде спрея под язык, действительно, как да. вы сказали, пшикалки. Это нужно каждый день. Брызгать под язык капельки. Ну, капельки довольно вкусные, со вкусом ананаса, детям это очень подходит, нравится. И есть другой вариант, который больше, на мой взгляд, подходит взрослым людям это инъекции то есть уколы, которые делаются в плечо подкожно, совершенно не больно. А в течение первого месяца инъекции делаются один раз в неделю и затем один раз в месяц. То есть, по сути дела, человек должен будет приехать в клинику один раз в месяц, сделать укол. Единственное, в чем сложность, после укола человек должен около получаса провести в клинике для того, чтобы врач оценил реакцию. Ну, это, в принципе, как бы мы заботимся о безопасности наших пациентов. А реакция в первые півгодины проявляется, ну, в каком процентном выпадка? А вы знаете, местные реакции в виде покраснения незначительного отека и зуда в месте введения бывают довольно часто, но эти реакции абсолютно не опасны, они очень быстро проходят. Угу. И, собственно говоря, как бы, врачи на это особо не обращают внимания. Но бывают, к сожалению, и общие реакции. Это встречается крайне редко наверное, процентов у пяти пациентов когда появляются обострения заболевания. То есть там немножко закладывает нос, появляются слизистые выделения из угу. носа, или человек начинает чихать. К сожалению, в литературе редко, но все-таки описаны и более серьезные реакции вплоть до анафилаксии. Но, ну, собственно говоря, поэтому человек и находится в поле зрения врача-аллерголога полчаса. Но это бывает крайне редко. Эти а, способы лечения, они подходят в том числе и тогда, когда у человека уже есть аллергично бронхиальная астма. Да. Да, да. И единственное, что с бронхиальной астмой, опять же, здесь немножечко сложно. В каком плане? Дело в том, что аллерген-специфическую иммунотерапию мы можем начинать только полностью контролируемой бронхиальной астмой. То есть сначала пациент должен прийти к аллергологу, аллерголог тщательно его обследует, причем нужно будет делать, допустим, спирометрию, это функцию внешнего дыхания, обязательно нужно будет определить оксид азота в выдыхаемом воздухе, который говорит о том, насколько на данный момент выражена именно аллергическая эзинофильная, так называемое воспаление в бронхах, затем назначить определенную терапию, и после нормализации уже, после полного контроля над астмой, Ми можемо назначати алергенспецифічку імунотерапію. Партнер проекту Alex 2. Мультикомпонентний тест на 295 алергенів для діагностування алергії. Реклама. Отримай свій алергологічний паспорт. Запитуй у лабораторіях свого міста. Реклама. Пані Ольго, як правило, яка алергія більш поширена? Сезонна чи та, яка триває там у людини все життя? Oh, хороший вопрос вообще конечно чаще всего бывает аллергическая реакция встречается аллергическая реакция на клещей домашней пыли ну и на пыльцу тоже довольно большой процент то есть сказать что допустим на клещей домашней пыли больше чем на пыльцу наверное с каждым годом все больше и больше людей страдают аллергической реакции на пыльцу если допустим еще 15 лет назад мы говорили о сезонной аллергической сезонном аллергическом рините и реакции на сорные травы, в частности на амброзию и полынь, и чаще всего а, этими видами аллергии, то есть чувствительность именно к сорной траве была больше у людей, живущих на юго-востоке Украины, то, к сожалению, сейчас все больше и больше людей уже реагируют на пыльцу сорных трав и в центре, и даже на западной Украине, то есть как бы в связи, я так думаю, с потеплением климата все... Далі, далі уходить і сорна трава. А якщо ми говоримо про е, алергію, яка триває весь час, то і лікувати її треба весь час. Чи е, терапія, яка привчає організм людини до алергену, вона розрахована на якийсь певний конкретний проміжок часу. Вы знаете, дело в том, что сама по себе аллерген специфическая иммунотерапия независимо от того проводится она аллергенами, которые вызывают круглогодичную симптоматику или аллергенами, которые вызывают только сезонную симптоматику. Она проводится круглогодично, угу. то есть вот этот один укол в месяц он делается каждый месяц круглый год угу. и все это минимум три года, потому что ну не так просто по сути дела взять и приучить иммунную систему к аллергену, то есть иммунная система довольно долго вырабатывала иммуноглобулы она долго страдала и конечно не так просто ее приучить то есть видимый первый эффект от спецтерапии мы уже увидим через первые полгода но полностью симптомы уходят где-то в течение года а то и двух лет ну и после того как симптомы ушли желательно еще провести в течение года иногда и пяти лет аллерген-специфическую иммунотерапию и только после этого мы можем можем добиться так называемой ремиссии в аллергии а вот э, сколько продлится эта ремиссия опять же зависит от э, конкретного организма человека, угу. то есть вот его иммунной системы. Это довольно длительные ремиссии, то есть это минимум 7-10 лет, иногда бывают даже пожизненные ремиссии. То есть мы вот однажды провели, провели иммунотерапию, и больше человек никогда за свою жизнь не сталкивается с проявлениями аллергии на данный аллерген. Про детей так часто кажут, что дети там, особенно после терапии, могут аллергию перерости. Да, дети, у детей очень хороший эффект от спецтерапии, у взрослых тоже хороший эффект. Но чем раньше начато лечение, чем раньше человек начинает получать аллергенспецифическую иммунотерапию, тем больше у него шансов избавиться от аллергии навсегда. Щоб завершити нашу розмову, от як би ви порадили людині, яка там, не знаю слухає, сумнівається, є у нього або у неї алергія чи немає, щоб, на що ви порадили б звернути увагу найбільше? Я думаю, що при появніх перших симптомів, якщо чоловік все-таки подозреває у себе алергію, лучше всего все ходить, сходить к врачу к аллергологу, щоб врач уже назначив обслідування. какое-то лечение симптоматическое, и потом уже, если нужно, проводил специфическую иммунотерапию. То есть, по сути дела, в принципе, неплохая идея, конечно, сделать и самому мультикомпонентный тест, но здесь есть некоторые сложности. Наверное, все таки лучше начать с визита к аллергологу. Ну, то есть, в разе чего, если человек точно знает, что аллергическая реакция есть, просто хочет вызначиться на что, то можно пойти в лабораторию и сдать Тест можна, але цей тест должен только врач-алерголог, тому що є маса нюансів по інтерпретації цього аналізу. Що ж, я вам дякую за розмову. Пані Ольго. я нагадаю нашим слухачам, що гостею програми Думка експерта була Ольга Колесникова, лікарка-алерголог клініки FXMAT. Ми говорили про алергії, про визначення цих алергій, про э, лікування і. Те, що нам з цим робити, дякую вам за цю розмову. Нагадаю, ефір для вас сьогодні провела я, Анастасія Баліка. Слухайте, думайте, не хворійте. Думка експерта, спецпроект громадського радіо за підтримки Алекс 2 мультикомпонентного тесту на 295 алергенів для діагностування алергії. Реклама алергія може застати тебе зненацька. Вона викликає не тільки дискомфорт, а й може бути. Життєво небезпечною, коли поруч не буде лікарів і ліків. Знай свого ворога в обличчя. Зроби мультикомпонентний тест для діагностування алергії Алекс 2 Тест Алекс 2. Це аналіз на 295 алергенів одночасно і точний результат. Отримай свій алергологічний паспорт вже зараз. Запитуй в лабораторіях свого міста. Деталі на сайті alexdiagnostics.com Реклама. Ви слухали подкаст громадського радіо.